Сейчас у нас около 13 тысяч студентов, более 7 тысяч иностранных студентов. Вот. Мы нарастили за эти годы к этому зданию примерно 6 таких зданий. Вот. Не помещаемся в 3 местах, строим этажи, видели вот здесь напротив. Прошли международную аккредитацию. Вот благодаря нашим коллегам из Академии наук в прошлом году 8 человек стали лауреатами государственной премии в области науки и техники, 2 стали членами-корреспондентами. Благодарю вас. То есть, короче говоря, университет развивается, и сейчас мы хотим создать вместе с вами такой хороший кыргызско-российский технопарк. Мы уже работаем над этим достаточно давно. 28 числа прошлого месяца я был в Москве. Сергей Ильич собрал очень представительный там состав, были представители бизнеса. Мне очень понравилось, когда вопрос стал, допустим, о мясе Яков, сертификации, он тут же вызвал сотрудника, который за это дело отвечает, сказал, давайте помогайте. Там были представители Сколково. То есть, короче говоря, мы надеемся на то, что с помощью Сергея Ильича мы поставим очень серьезно на ноги этот технопарк. Хотел сказать, что вчера и позавчера у нас были в гостях ректор, его ректора Казанского федерального университета, который готов университет нам помогать. Это мощный университет, существует еще с 700-х годов, по-моему, там и Лобачевский был ректором. И вчера Сергей Юрьевич встречался с президентом, премьером. При всех хочу поздравить его еще раз. Он получил орден Данакер из рук нашего президента. Ну, я не буду много говорить. Может быть, 2 слова скажет Сергей Юрьевич. Потом вот мы, знаете, Руслан Адаканович Сарамсаков, он бизнесмен, и он будет раскручивать, помогать этот центр. Пожалуйста, вам тогда, Сергей Парк. Да, спасибо большое. Это мое приглашение, за поздравления. Ну, я впечатлен успехами, о которых вы сказали. Действительно, в наше время довольно трудно поддерживать такие хорошие темпы формирования образовательных и научных организаций. Хотя мы все говорим про инновации, про научно-технический прогресс, вот, но в реальности добиться нужных результатов далеко не просто. В рамках Евразийской экономической комиссии мы создали научно-технический совет вот, с участием президента Академии наук Кыргызстана, на котором мы обсуждаем инновационные проекты. Мы реализуем новые для нас направления. Международное научно-техническое сотрудничество, пока мы еще в самом начале здесь. Конечно, самый большой расчет на помощь со стороны России в части формирования механизмов финансирования совместных исследований. У нас раньше был Российский фонд фундаментальных исследований, который вел совместные программы, сейчас его уже нет. Вот. И наша главная задача сегодня – это сформировать механизмы финансирования совместных инновационных проектов и программ. Для этого мы разработали сейчас положение о целевых программах Евразийского и проектах Евразийского экономического союза. Проводим сейчас такой своеобразный конкурс инновационных проектов для того, чтобы решить задачу, которую поставили главы государств, отобрать проекты, символы, научно-технические проекты, символы, высокотехнологические, точнее, проекты, символы евразийской интеграции. Рассчитываем на ваше активное деятельное участие в этой работе. Как вы знаете, 26-27 мая здесь будет Высший Евразийский экономический совет. Мы готовим Евразийский экономический форум. Если пандемия не помешает собраться, он станет первым Евразийским экономическим форумом. На нем мы хотим представить наше видение научно-технического развития Евразийского экономического союза, продемонстрировать главам государств перспективные инновационные проекты. Так что приглашаем к сотрудничеству. И
В этой работе, конечно, очень много таких захватывающих воображения картин. Я уже успел познакомиться и с проектами, которые вы мне оставили, которые предполагается реализовать в вашем технопарке. В том числе мы уже успели получить анализ химический базальта. Два месторождения оказались вполне подходящими для производства современной минеральной ваты, как для строительных нужд, как для сэндвич-панелей, так и для арматуры. Я думаю, что большие перспективы по реализации и созданию фармацевтического кластера в Киргизии на базе лекарственных трав. Это тоже очень интересное направление, хотя весьма капиталоемкое с точки зрения расходов на него и вывода уже конечных продуктов. Ну, еще хочу вас проинформировать, что мы, согласно наших стратегических направлений евразийской экономической интеграции, сейчас формируем механизм обмена данными по научным исследованиям, разрабатываем рамочную программу научно-технического развития Евразийского экономического союза. Также у нас стоит задача и интеграция в образовательной сфере, поэтому нам интересно очень и участие вашего вуза, Международного университета, в формировании общего образовательного пространства. Я думаю, что мы создадим такой сетевой научно-образовательный центр, который будет заниматься интеграцией наших образовательных потенциалов и разработкой общих программ обучения, гармонизации этих программ. Ну, начинать, конечно, нужно прежде всего с менеджмента, с курсов, которые могли бы помочь нам подготовить специалистов в области евразийской экономической интеграции. Так что работы очень много, и я очень рад, что в Кыргызстане есть на кого опереться. Большое спасибо. Слово Руслану Атакановичу. Вот он у нас бизнесмен, он мотор. Во-первых, Сергей Ильич, огромная благодарность, что вы уделяете вот именно нашему проекту большое внимание и продвижение его на территории Кыргызстана. И то, что вот 28-го вы осмотрели, когда мы разговаривали с вами об этом, что буквально получили поддержку. Господин Айдар Алиев, наш академик, доложил там все подробно. И действительно мы нашли с вашей стороны эту поддержку и сказали, что давайте вы нам готовьте письмо, что данный вопрос рассмотрен именно на заседании коллегии, был первоначально 17 июля, если я не ошибаюсь. Вот, потом 28-го, значит, рассмотрели, и как раз с участием там Михаила Владимировича. И поэтому просили бы вас, значит, уже на деле, бумага, как наши говорят, бумага это прежде всего, получить, значит, ваше, значит, одобрение и решение научно-технического совета о образовании на территории Кыргызской республики с участием, конечно, стран, участвующих в Среднеазиатском экономическом союзе, научно-технического, значит, технопарка, российско-кыргызского технопарка Кыргызстана, это Алатау. Я поэтому прошу вас это письмо, как вы просили, что. Ага. И, конечно, поблагодарить за участие в сегодняшнем заседании. Спасибо. Большое. Значит, дорогие коллеги, ну, мы уже достаточно давно работаем с Сергеем Юрьевичем, поэтому наш ученый совет принял решение присвоить ему звание почетного профессора университета. И у нас есть молодой доктор экономических наук, вы же доктор у нас экономических наук, ректор. Она вам вручит все причиндалы. Не попал. И вы знаете, всегда
когда какое-то дело делается, нужен человек в том стане. И вот мы туда заслали нашего коллегу, доктор наук Аджикбаров Ханабек Акжибарович, заместитель директора департамента макроэкономической политики в Евразийской экономической комиссии. За значительный вклад в укрепление международного сотрудничества организация Кыргызско-Российского технопарка вручается почетная грамота. Если вы не возражаете. Руслан Адаканович, во-первых, позвольте вас поблагодарить за инициативу. Спасибо. Я думаю, что вместе у нас все получится. Фотографируйте, И вручить вам курс лекций, который посвящен как раз управлению развитием на базе современных технологий. Спасибо большое. Рад с вами познакомиться, пожелать вам успехов в нашем формируемом едином экономическом пространстве. Конечно, формирование, создание, так сказать, общих курсов – это важнейшая задача. Это курс лекций, которые я читаю в Московском университете.